Вы будете уточняться. Так в Библии написано. Вы не будете худеть. Потому что Бог говорит, я обеспечитель вас. И нам надо верить в это слово. Когда ты веришь, веришь ты получаешь исцеление. Ты получаешь исцеление духа. У нас пройдите и что сделаете? Научите. А у нас некогда. У нас дел выше крыши. То собаки, то коты, то еще что-нибудь. жуки то тараканы. -то, то все, мы все, все вроде бы сделали. А самое важное дело это позаботиться и получить исцеление своей души. А души, только Иисус Христос исцеляет, Он написал, что я пришел, написано 53 глава, 6 говорит, Бог, Он взял грехи за 650 лет до прихода Иисуса. Он взял, говорит, грехи наши и возложил на Иисуса. Мы все грешные, правильно? А теперь через веру мы получаем прощение. Если раньше надо платить было, быка куплять, овцу полять, ну самый бедный голубя. Ну ты тогда такой, без пролития крови, прощения грехов никакого нет. Даже маленького не прощал. Ты же беззаконник и грешник, тебе там в церкви нечего делать. Бог грешников не слышит. Так прямо написано. А мы все говорим, а что мы все это грешники? вы в ад все идете. Еще есть музыка. Ну сейчас и музыки же нет. Сейчас уже и без музыки запах. Так вы, вы знаете, раньше хоть с музыкой было. Так позаботьтесь сегодня и не надейтесь, не, не давитесь этими сухарями сыром. Вот. Вы поняли? Не давитесь сухарями Сейчас сыром. Сейчас мы не на душе. По, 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 позабудьте свои бессмертной души. И когда душа будет здорова, я вам хочу сказать, Господь, не позаб... Господь позаботится о всем, о всем остальном. И вы не будете никогда голодать. Я не знаю, ну, ну, вы не будете голодать, потому что это Библия говорит, я пришел дать вам жизнь с избытком. С избытком это всего валом, и у тебя есть еще чем-то погибнуть. Я, я могу смело сказать. Это самое главное, Я могу смело сказать, зачем? Делитесь, не надо вот это гребсти. Вы поверьте, вы, не, не дай бог, конечно, но не, не дай бог прилетит, вы все это нагребли, и люди даже, ну, Таких такие сотни случаев... Я... Не, не, надо, мы ничего по мере не возможности вы, мы привозим вам. Не нагребайте. Вам 9 одна бабушка ходила до нас 10 лет, это. мы так, война, мы я туда постоянно каждую, каждую, каждую неделю ездили. Невозможно. Получить что-нибудь невозможно. В царство небесно попасть невозможно. Только вера. А вера это уверенность невидимого. Ты не видишь, но ты знаешь что я буду в Царстве Небесном. И если ты знаешь, ты об этом и говоришь. А если ты не знаешь, что ты там не будешь. Где ты будешь вечность проводить, когда служил? Кто его знает? Значит, ты не знаешь. Значит, ты сыром и, сухарями питаешься. Понимаете? Потому что не знаешь. А если бы знал, то ты знал, где ты будешь вечность проводить. В небесном царстве. Там, где Иисус Христос. Он говорит, я приготовлю место, вернусь за вами. Я уже коротко так. Обязательно вернусь. Вы должны верить. А если без веры, ангелы не пропустят. Печати я вам могу сто штук на церковных поставить. но ангелы их не признают Ну, а можно вам вопрос? Да. Я там ни разу не бывал, вот, там, Так вот, приезжие какие я не помню, разные были приезжие. С Киева приезжали, тогда и... Так вот, он говорит, если человек убил двух лет, если приезжие, то все такое, ну, Покажи ему не небо. Вы знаете что? Произвольный грех жертвы нет. Если ты умышленно делаешь, это Бог не прощает. Бог прощает, когда ты нечаянно. Делаешь. Или вот слово послову и И то говорит, если ты приходишь к Богу, если ты приходишь в молитве к Богу, оставь свою молитву, оставь свой жертвенник, пойди примирись с этим человеком, а потом приходи ко мне, Бог говорит, оставь жертвенник. Если ты кого-то обидел, не помолись Богу, не замали грехи, не замоли. Один пришел, ну, Например. священник, он говорит, ты знаешь, я... Ну, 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 опять. ну, что это опять такое? Вот так вот, хай, заходит, и туда заходит. Давайте, подходите, подходите. Становитесь, ну только ж мы, поймите, мы не сумки ваши, нам надо наши сфотографировать. Да, Они встанут там для за Тут свечки подошел. положили вам всем. По одному Спасибо. получили, отошли, не надо толкнуться, пожалуйста. Пожалуйста. Получили, без Это, без Это без номеров. Получили и отошли. Все. Одни Спасибо. в руки. Значит, по одному в руки, да. Олечка, держите. Отходите. Под стеночку встаньте, не стойте там на виду. Ну, подождите, не толкайте. Не Да. Получи, отходи. Нет, нет, нет. Потом, если останется. Нет, нет, это только в руки. Вот. А ты домой пойдешь? А ты домой пойдешь, скорее?

Ян, я вообще ничего не поняла, ничего не слышу. честное слово. Ян, мы на калибре, если ты меня слышишь, мы на калибре обеды раздаем. Не больным, а здоровым. Есть тело больное, а есть дух больной. Понимаете? Когда ты унываешь, когда ты разочарованный, в депрессии, это дух больной. А его надо... Ну пожалуйста, ну, ну, ну не шумите. Я не могу разговаривать, когда все кричат в один голос. Я буду перекричать все. Так вот, физическое тело больно, это плохо. А когда дум больно, еще 10 раз. Потому что это депрессия, это разочарование, это ты уже не знаешь, что делать, и даже некоторые идут уже поканчивать самому В Скорее я был в прошлом году, так там самая большая смертность детей. Она зажиточная, все есть, но они, они все, знаете, на компьютерах сидят и у них там в компьютере залагают программу, что если ты не можешь помириться, освободись от них, от своих родственников. А у них дома не такие, как у нас, у них по 100 этажей, по 120, вот такие все дома, вот такие высоты. И они вот тут говорят, открывай окошко на 100, на 100 этаж, открывай окошко и взлетай, как орел, и лети. Весь мир под твоими ногами. вот такие вот красивые подходы к смерти. И они поканчивают как самоубийство. И часто каждый день у них самая большая смертность во всем мире. Самая богатая страна. Так Там зарплата у них самая маленькая, это 6 тысяч долларов. Южная Корея. Южная Корея. Там богатые люди. И все у них экономика поставят. А смертность не могут остановить. Они уже обзывают и просят всех стран. Христиане, приедьте, помогите, у нас самая большая смертность. Детей. Еще не совершеннолетние, они уже кончаются дух больной. Вот их заразили этим, что ты будешь красиво лететь. Как птица в полете, как орел. Лучше умирать, как орел, чем как собака на приезде. И вот их учат. И они поканчивают самоубийством. И потом что, ну похоронили, да и все. Так вот, да. Я что хочу сказать? Вы хочет, чтобы... Придите ко мне, Иисус Хаврил, и научитесь у меня, и я просто кишмирю в сердце. И, и пройдет в ваше сердце покой душам вашим. Вы поняли, да? Библия это инструкция. Вы понимаете, как попасть на небеса? И цель она показывает каждому человеку. Он говорит, ищите Царство Божие прежде всего. А мы только когда, кой-когда, кто-то на Пасху ищет, пойду послушаю для души нет, церковь. а тут то вообще забыл куда и ходил а это заповедь более если вы на если вы нарушаете одну из заповедей ну например ты честно живешь всю жизнь а ну взял там немножко украл там ну телефончик его вот, спустят вас или нет посадят потому что вы преступник и вот все заповеди соблюдаешь один одну какую-то нарушил ты уже преступник пред Духом, пред Богом Потому что ты нарушил. Для этого Иисус Христос и пришел на эту землю. Чтобы открыть нам доступно свою святую волю. Вы понимаете? А мы не знаем, потому что мы мало ее читаем. Один человек, я уже, я не знаю, рассказывал, собрался ехать в Америку. У него не было, ну, много денег. Он продал все и купил билет на корабль. И решил две недели плыть на корабле. Взял и...

Вон еще хлеб. Так, начал вам, вам не давали. Пакет брать. Я как раз, вам моему я отдал. Отойдите, пожалуйста. Женства нет, жертва Иисуса Христа не омываются, которые ты произвольно делаешь. Понятно. А если ты сделал нечаянно Иисус Христос подарок, а Бог судья, и он говорит, эти люди верят. Мне. Отец, Сережа, ну и попорт. И написано, веруя в Сына Божия, а мы имеем в, Иисусе, в, Иисусе, в Давайте помолимся. Отец Небесный, во имя Иисуса Христа. Повторяйте, если можете, думаете. Во имя Иисуса Христа. Мы приходим к тебе такие, как есть. Мы признаем, что мы еще грешим. И просим, омой нас кровью Твоей, Святой. Мы верим в Сына Твоего. Мы верим в Его искупительную кровь, которая очищает через нашу веру меня сейчас. Слава Тебе, благодарность. Господь, благодарю Тебя и за Дух Святой, и за ангелов Твоих хранителей. Благодарю Тебя за спасительную благодать и за жизнь, которую ты приготовил для нас. Слава тебе и хвала, Отец и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да поведет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, и на земле как на небе. Хлеб наш насущный, подавай нам на каждый день и прости нам долги наши, как и мы, мы прощаем, прощаем должника нашим, и не видимо, на свои искушения, но избав нас от укрова, и, и под твою царство, и, сил, и сила, и слава во веки. Аминь. Пусть вам Господь поможет, чтобы у вас... Ой. Спасибо.